анбоксинг, короче. Надо подальше снимать. Видишь? Что? Вообще открылось. Стой, Кирилл, как-то постарайтесь сделать это не на стульчиках, а У вот нас давайте тут я анбоксинг. Давай, открываем чуть-чуть. Открывай. Давайте сначала увидите, а потом... Ребят, можете вот здесь, встаньте сюда, коробочку сюда поставьте. Откройте, нам выйдет долго. Давай. Первый увидим. А, тут теперь Офигеть. это гамипад. Гамепад. Это Давай доставай. О, что-то еще есть. Чемоданчик. камера. Камера. Давай пока. Давай. Давай камеру, вот камера. А это Рустам. Вообще, перед тем, как что-то куда-то прыгать, я советую абсолютно каждому зайти в интернет и посмотреть, потому что USB, вход не каждый. Геймпад попал. Старайтесь найти, почему ты находишься. Все, давайте. Все. Что, убирать обратно? Всем до свидания и все, пока.